Матфея, 13 глава, 5 и 6 стих. Это очень известная притча о сеятеле. Написано: иное упало, речит о семени, иное упало на места каменистые, где немного было земли, и скоро взошло, потому что земля была не глубока. Когда же взошло солнце, увяло, и как не имело корня, засохло. Итак, иное семя упало на том месте, где было немножко земли, но совсем немножко. Плод вырос, но спустя время, когда взошло солнце, листы они опали, и ничего не было. О чем речь идет, когда мы говорим о корне? Конечно, можно говорить о многих вещах, но я сегодня буду брать эти корни как наше посвящение Богу. Потому что мы с вами замечаем, что в церквях люди приходят, люди принимают Христа Господа Спасителя, как мы это с вами сделали. Но потом мы можем заметить, что кто-то перестал, кто-то продолжает, кто-то останавливается, но кто-то еще держится и так далее. Кто до конца пошел, еще до конца. О чем? Разница просто в том, что у нас корни разные. Разница, насколько человек, он мог укорениться в Боге, он мог укорениться в церкви, он мог укорениться в учении Иисуса Христа. Поэтому разница именно в этом. Насколько глубоки твои и мои корни в Боге, настолько же и плод устоит. То, что солнце взойдет, он взойдет все равно. Солнце взойдет, то есть ты не останови солнце, оно взойдет, хочешь, не хочешь, солнце взойдет. Вопрос не в том, что солнце взошло. Вопрос, позаботились ли мы с тобой о том, чтобы наши корни были достаточно глубоки. Но солнце взойдет. И без того вопроса, как в Библии написано, что есть солнце, то есть оно будет и без тебя, и без меня. Но вопрос, есть то, что от тебя, есть то, что от меня зависит. Земля, качество земли. Насколько мы позволим, чтобы семя упало и могло принести плод. Вот в этом и разница. Именно в этом посвящении. Именно это и отличает верующих. Не вопрос Слова Божьего или семени. Слово Божье, оно звучит. Библия, оно у нас есть, проповеди мы слушаем вместе. Но вопрос именно в качестве той земли, которую ты и я, мы представляем. Аминь. Если вы думаете, что от Библии можно говорить аминь, я не буду против. Аминь. Но слава Богу. Посвящение важно. И даже в Библии есть определенные выражения, которые употребляются. Иисус, допустим, в книге Откровения говорит, что есть люди, которые не горячие, не холодные. О чем речь идет? Мы видим, что это тоже как бы люди, которые не определены совсем. Есть. Библия говорит, что невозможно служить двум господам. Опять о чем речь идет? О тех людях, то есть это показывает, что есть те, которые метутся. Вот. И так, и так. Библия также говорит о том, что нельзя нам быть как морская волна, да, которая поднимаемая и развиваемая. То есть они вот то так, то так. По-простому с вами, мы могли так сказать, это люди, которые не рыба, не мясо. Это был вот такой более четкий перевод. Да, с греческого. Вот. Это был более точный перевод будет. То есть не рыба, не мясо. Поэтому Бог желает, чтобы мы были людьми, которые уже посвятили свою жизнь. Итак, когда мы говорим об освящении и посвящении, они очень близко связаны, я не буду идти сильно в этих различиях, но Библия говорит о том, что мы с вами когда-то жили в другом царстве, и Бог взял нас и отделил нас. То есть Он взял тебя, Он взял меня, Он отделил. И когда речь идет о посвящении, или даже больше об освящении, то, что является отделение,
чтобы посвятить божественным целям. То есть отделение, чтобы посвятить божественным целям. Для божественной цели или для именно. То есть смотрите, допустим, вот есть дни недели, да? Можно осветить то, что если взять в группе людей или в группе этих вещей, они все одинаковые. Они все имеют то же самое назначение. Потом одно из них убирается, теперь этому, в отличие от его обыкновенного использования, теперь отдают для чего-то божественного. Есть дни недели, и Бог осветил один день для себя. То есть, вот, все они являются днями. Но Бог из дней, то есть дни, есть их функции, они все были одинаковыми. Но Бог один оставил и осветил себе для... Это его день. Возьмем колено Израиля. Все они являются коленом Израиля. Но потом Бог взял левит, то есть, который является тоже коленом, как и другие колена. Но теперь он взял их. Поэтому теперь это колено отличается от других колен тем, что оно посвящено на все 100% Богу. Аминь. Мы с вами являемся людьми, как и все люди в этом мире. То есть, мы люди. Мы все родились и так далее. Теперь Бог среди этих людей, которые есть, Он отделяет тебя и меня теперь для себя. Но мы продолжаем быть людьми. Но наше отличие от других людей заключается в том, что Бог как-то особо взял нас в стороне для себя. Но если взять так, посмотреть, мы ничем не отличаемся от других людей. У нас крылья не выросли. Еще нет, слава Богу. Если у кого-то вырастет, приезжайте в Луганск, у нас есть отсечем. Аминь. Итак, поэтому это и есть то, что нас как бы различает от других людей. И тему, о которой я говорю, как я сказал, название «Сбежавший раб». Откуда я взял эту тему? Откуда я буду брать, как бы, опираться? Мы все, возможно, с вами читали послание, которое Павел написал Филимону. У Филимона в церкви, в доме проходило собрание. То есть, была церковь. И там было много людей, которые посещали эту церковь. Павел берет послание и пишет, что привет там всем, всей церкви, все хорошо, и я отправляю к тебе Анисим. Кто такой этот Анисим? Почему он так важен, что Павел отправляет его с письмом, чтобы его приняли? Вот. Что такое, чтобы прийти в церковь, должен иметь какое-то письмо? Почему? Дело в том, что Анисим был рабом. И в то время, исторически, мы должны понимать эти вещи правильно, рабство – это тема, которая не очень проповедуется, но рабство было позволительно в обществе, которое там было. Анисим, он был рабом у Филимона. Это был его раб. И что-то произошло, он убежал. И пока он бежал, где-то, каким-то образом, он встретился с Павлом, который сидел в заключении. Только не знаю, они встретились до заключения или во время заключения, не очень понятно. Но пока Павел отправляет его с письмом, уже будучи в тюрьме. И Павел пишет Филимону, что я
отправляю его к тебе. Прими его не в том прежнем качестве. Но теперь он тебе брат. Я родил его в узах моих. Он теперь брат твой. Он теперь брат во Христе Иисусе. Он уже не тот раб. Но он теперь твой брат. Павел не отменяет там рабство. Он просто показывает другой статус, который теперь приобрел Филимон. Потому что в то время были полиция, которая могла ходить и ловить те, которые бежали, рабы, которые убегали. И когда их возвращали, хозяин мог их наказывать. И наказания были различные. То есть могли пальцы отсекать и так далее. То есть так и было. Это было. То есть в обществе это было нормально, поймите правильно. Даже Павел говорит об этом в одном из посланий, он говорит, что господа, которые имеют у вас рабы, такие, то есть, он говорит, братьям, у которых есть рабов, чтобы вы их тоже уважали и почитали. То есть, это была нормальная вещь в то время. Но Анисим стал другим человеком совсем. И он возвращается к Филимону. И Павел говорит, я могу тебя приказать его принять. Я имею на это право. Но я тебе советую. Я не буду использовать мою власть, потому что ты и сам себе не должен. Но прими его, потому что он теперь, он как мой сын. Он дорог мне, как и ты дорог мне. Итак, раб. Тут мы говорим о рабстве физическом. Который рабом, теперь он приобрел статус как брата. И его жизнь меняется. Он не должен получить наказание, потому что он убежал, потому что прими его, он теперь твой брат. Если даже он украл, потому что там историк говорит, что возможно там какие-то вещи сделал, если он тебе должен, если какие-то вещи он там натворил, что нужно оплатить, я спеши это на меня. Вот. Я ответственен. Он тебе больше ничего не вернет. Вот. Это короткая история по поводу письма к Филимону, который является очень важным и основой для моей проповеди. Почему я говорю такую интересную тему? Потому что наше рождение свыше и наше с вами служение Богу очень часто в последнее время я начал замечать, что оно больше рассматривается лишь в том качестве, когда Иисус, Он Господь, Иисус, Он друг, Иисус, Он старший брат, Он Бог, который, так скажем, который любит нас, Он Бог, который прощает нас, Он Бог, который, знаете, мы все знаем. Все правильно. Во всем этом нету ничего неправильного. Но читая Библию внимательно, мы замечаем, что есть определенные выражения, которые апостол Павел говорит, которые в наши дни стали редкими. Он говорит, я раб Иисуса Христа. В наши дни, в основном, если нас спросят, то, что мы точно знаем, я дитя Божье. Почему? Ну, потому что сын, это сын, он пользуется всеми, что есть в доме, он это его право, все. Поэтому нам это удобно, самое лучшее, это сыновство. Я имею право на все. Согласен, все в порядке. Библия говорит нам, первое послание к Коринфянам, 6 главу, стих 20. Написаны такие слова. Вы не свои. Вы куплены дорогой ценой. Посему прославляйте Бога в телах ваших. Вы куплены дорогой ценой. Итак, я объясняю эту вещь. Вы куплены дорогой ценой. То есть
Ti ia mui couple. Drugimi slavami, mui sibie uje nie priнадлежим. По крайней мере, не должны были принадлежать. Если мы куплены, значит, теперь у меня есть хозяин. Это правильно, да? Правильно. Аминь. У тебя и у меня есть хозяин. Римлянам 14:8 написано: живем ли для Господа живем, умираем ли для Господа умираем. И потому живем ли или умираем, всегда Господни. Аминь. Библия говорит о том, что мы рабы. Раб – это тот, на кого хозяин имеет полные права. Полные права. Почему? Ну, потому что он купил. И какая цена? Цена жизни и смерть Иисуса Христа. Цена крови Иисуса Христа. То есть Бог заплатил цену. И если взять параллель с рабством или с рабовладельцем, который был раньше, так и был. Я с Африки. Да. Хотя, на меня посмотришь, видишь, точно славянин. Аминь. И наша история есть такие темные места истории, когда было рабовладение. Когда покупали раба, когда покупали этого человека, он становился собственностью. Точно как у тебя сегодня есть твоя машина, точно этот человек становился, простите меня, его, объект, его собственностью, то есть это его. Как вещь. И Библия говорит, что Бог купил тебя, и Он купил меня. Мы теперь Его собственность. Ты и я, мы Его собственность. Христианин – это тот, кто, как сегодня уже говорилось, имеет живую веру, то есть вера, которая имеет корни, которая действует. Но, как я сказал, корни – это твое посвящение, это твои отношения со Христом. Это насколько ты углубляешься, это есть твое посвящение. И говоря о посвящении, чаще всего то, что я замечал, я не говорю, что это неправильно. Это правильно. Но то, что я сейчас скажу, также имеет право на существование. Потому что, да, я посвящен, потому что я люблю. Да, но послушайте внимательно, в наших отношениях с Богом должно было быть не так. Любишь, не любишь, Он тебя купил, ты Его. Мы идем куда-то. Аминь. То, что я говорю библейски. То есть, наше посвящение говорит, что мы любим. Насколько ты любишь, насколько ты посвящен. Да. Это правильно. Но также, насколько тебя уже купили. Если в то время покупали раб-силу, да, рабочую силу, для того, чтобы он работал в плантациях, он не будет работать в плантациях, потому что он любит этого хозяина. Он работает на плантациях, потому что то, ради чего его купили. Он будет посвящен этой работе. Любит он хозяина или не любит? Любит или не любит? Я чувствую, что хозяин меня любит, поэтому я буду сегодня работать на плантациях. Что сегодня хозяин, у него какое-то настроение такое, сегодня я тоже не буду работать. Нет. Настроение хозяина не влияло на этого раба. То есть он не влиял.
То есть это твоя работа. Трудись. Мне от тебя нужна твоя производительность, насколько ты будешь эффективен. Я не проповедую нам о суровом Боге. Не думайте об этом. Я просто показываю несколько граней, от которых мы давно иногда отходим, как верующие. Если мы верим в учение Павла, Павел говорит, что я раб Христов. Аминь. Ладно, хорошо. Лука 17, 10. Лука 17, 10. Это слова Иисуса Христа. Так и вы, когда исполните все повеленное вам, говорите, мы рабы, ничего не стоящие, потому что сделали, что должны были сделать. То есть мы рабы. Это Иисус говорит, что когда вы что вы сделаете, он дал притчу, он сказал, как и вы. Тогда говорит, что ты, не то, что ты не сделал, нет. Он сделал, заметьте. Что когда вы сделаете то, что нужно было сделать, и вы говорите, мы рабы, ничего не стоящие. Деяния апостолов, 2 главу. Стих, который мы любим, но который тут маленькие детали, на которые мы не обращаем внимание. Стих 18. Написано. Очень просто. 2:18. И на кого? На рабов моих. И на рабынь моих в те дни изолью от духа моего. Мы говорим это по отношению к себе. Но речь идет о рабах. То есть на рабов, то есть на тех, которые являются рабами. Я изолю. Или на тех, которые являются рабынями. Я изолю. Мы это берем. Мы это берем очень часто, как просто мы сыны и дочери Божьи. Поэтому на нас, как на детей Божьих, Бог изольет. Тогда и аминь. Но здесь конкретно на рабов. То есть на тех людей, которые отданы Богу. На тех людей, которые понимают, что они купленные, что они себе не принадлежат, что они Богу принадлежат полностью. По крайней мере, стараются. Потому что я с трудом тут найду среди всех нас, кто уже полностью принадлежит. Мы все стараемся. Аминь. Деяния 4, 29 по 31 читаю. И ныне, Господи, воззри на угрозы их. Это апостолы говорят. И дай кому? Рабам Твоим. Со всей смелостью говорит Слово Твое. Тогда как ты простираешь руку Твою на исцеление и на соделание знамений и чудес имени Святого Сына Твоего Иисуса. И по молитве их. По молитве кого? Рабов. Поколебалось место, где они были собраны. И исполнились все Духа Святого. И говорили Слово Божье с дерзновением. Итак, это говорили апостолы. Они говорили о себе. Они говорили о себе как о рабах. Бог оплатил цену, поэтому Он имеет право распоряжаться так как Ему угодно. Или так, как Он хочет. Распоряжаться нашими с вами жизнями. Я не против учения о сыновстве. Я даже сам об этом учу. Мы дети Божьи. Аминь. Это прежде всего именно это мы должны знать, что мы рождены от Бога, как мы дети теперь. Да. Но в нашем отношении с отцом мы не должны некоторые вещи перепутывать.
мы должны быть теми детьми, которые имеют отношение, посвящение такого, как у рабов. Мы дети, у которых отношения с отцом должны быть как отношения служащие господина своего. Но мы дети. Аминь. С точки зрения Бога, наше посвящение – это не просто вопрос выбора. Вы должны это понимать. Мы хотим посвятить себе Богу или не хотим. Если мы смотрим внимательно, вы куплены и вы не свои. Вот. Это четко и это точно. Вопрос в другом. Ты можешь быть рабом, или я могу быть рабом. И трудиться. И постоянно возмущаться. Извините, такое слово, просто не знаю, как ворчать, как другое слово там. Более ропот, извините, вот, простите, я просто, и роптать, и постоянно, вот. Или же, ты понимаешь, что ты раб, но все равно ты это будешь делать. Тогда я могу не роптать, все равно я это должен делать. Тогда я могу менять свое отношение. Чтобы это не было в тягость мне, я меняю отношение, я это стараюсь это делать. Или два варианта, которые я люблю сильно в моей жизни. Или с радостью, или с удовольствием. Аминь. Если я так не сделаю, я всю жизнь буду страдать. Он мне такой требует от меня. Что такое? И я буду делать, потому что я раб. Это рабское мышление. Но есть раб другой. Он раб, но он имеет мышление свободы. Он понимает, что я это буду делать, я обязан это делать. Тогда нет, зачем мне иметь такое рабское мышление? Я поменяю свое мышление, я это буду брать, я это буду делать, это мой господин хочет. Хорошо, он меня купил, я же ему принадлежу. Зачем мне просто портить себе настроение? Все равно ничего не поменяется, он же не поменяет свои решения, потому что я тут как рабчу. Поменяй отношения. Поменяй отношения. Аминь. Поменяй отношения. Ты увидишь. Я повторяю, я не против, что мы сыны и дочери Божьи. Я подчеркиваю, это правильно. Но в наших отношениях мы должны быть очень, очень внимательны. Аминь. Мы куплены дорогой ценой. Любовь нужна. Побуждающая сила для посвящения. Именно это любовь. То есть ты посвящен, потому что это вопрос рабства, но также ты можешь развить в себе любовь к своему хозяину. Ты можешь толкать это. То, что ты должен быть посвящен, это даже, извините, даже не обсуждается. Если мы будем реальными, это не вопрос обсуждения. Мы хотим или не хотим, мы куплены. Только если ты хочешь вернуться туда. Но я могу в себе выработать любовь к своему господину. Чтобы сделать это посвящение приемлемым или удобным, или хорошим для меня. Наш вопрос именно в этом, как христиане, современные христиане, что мы не понимаем иногда то, что от нас хочет Бог. Если я люблю, я посвящен. Что я не чувствую никаких отношений с Богом, если я не чувствую, как-то я не мураши, не чувствую ничего, как-то не чувствую. Это не меняет. Библия говорит, что Бог перевел тебя из одного царства в другое царство. То есть, опять, Он перевел уже. То есть, ты был в другом царстве, где ты был рабом.
греха. Бог против этого рабства. Он убрал тебя из рабства греха, перевел в свободу. Из царства греха в царство свободы. Но он перевел тебя сюда, и теперь у тебя есть другое рабство. Но добровольное рабство. Речь не уже о грехе. Но ты уже свободен от греха. Но ты становишься рабом праведности для Бога. В служении Ему. Бог как бы против одного рабства, греха, но во взаимоотношении с Ним это другой вид рабства. Это рабство праведности. Мы понимаем, о чем я говорю? Бог против рабства. Бог вывел нас из царства греха. Он убрал это рабство, в котором мы находились. Ты и я, мы уже не рабы греха, но мы рабы Христа для праведности. Аминь. Аминь. Откроем с вами 21 главу книгу Исход. Пусть там будет 21 главу книгу Исход, стих 5. И я что-то расскажу. В наши дни, что я замечаю среди нас, христиан, есть некоторые христиане, которые подобны как Анисим. И у них цель одна, они хотят только сбежать. Их купили. Бог заплатил цену. Это не дешевая цена. Он заплатил самую дорогую, которую может только будет заплатить за тебя. Он переведет тебя в другое царство. Где ты уже и я, мы уже не рабы греха. Но он говорит, в моем царстве есть другой вид рабства. Я обеспечиваю всем, что нужно тебе. Я забочусь о твоем здоровье. Забочусь о твоих делах, обо всем. В моем царстве рабство это одно. Просто ты должен делать то, что я говорю тебе, то, что ты хочешь сам делать. Просто мою волю. Не свою, но мою волю. Но есть христиане, некоторые из нас, мы постоянно как бы на чеку, на чемоданах сидим. Словно. Хотим куда-то сбежать обязательно. И вопрос, если бы хоть было куда сбежать, то можно было хоть подумать, куда бежать. А куда бежать? То есть это бегство в никуда, фактически. И мы хотим убежать от него, чтобы опять попасть в другое царство. Но там рабство есть. Но там рабство греха опять. От которого он освободил нас. То, что мы открыли с вами здесь, сейчас, Исход 21 главу, речь идет также немножко о рабстве. Смотрите, я читаю, просто 5 это такой центральный, я читаю со 2 стиха. Если купишь раба еврея, пусть он работает 6 лет, а в 7 пусть выйдет на волю даром. Если он пришел один, пусть один и выйдет. А если он женатый, пусть выйдет с ним и жена его. Если же господин его дал ему жену, и она родила ему сынов или дочерей, то жена и детей ее пусть останутся у господина ее, а он выйдет один. Ну, я так, знаете, просто скажу одну мысль просто. Иногда я не понимаю, когда у некоторых людей семейный уход из церкви. Когда все хорошо, иногда люди говорят так. Эта жена, это моя жена, Бог дал эту жену.
То есть хозяин дал эту жену этому рабу, так скажем. И написано здесь, если этот раб один, после 6 лет, он, есть возможность быть свободным, свобода одного не означает, что оба должны уйти. Если именно он дал тебе эту жену, как ты говорил. Я удивляюсь, когда кто-то в церкви обиделся, и семьей его, табором, уходят. Хочется спросить, кто хозяин? Это муж, господин? Да, скажешь, да, там же Авраам господин. Я тут имею в смысле Господи, то есть, кто хозяин, кто купил тебя от смерти, кто выкупил, кто заплатил цену. Это муж заплатил цену тебе. Или же господин, который Бог. Но если он хозяин, он-то тебя не отпускает. Почему? Ты должен, потому что один обиделся, другой сразу хором мы уходим. У Бога вопрос рабства – это вопрос личных отношений с каждым. Если ты раб, твоя жена, она рабиня. Он раб, она рабиня. И Бог рассматривает индивидуально. Он говорит, если именно хозяин дал, как мы говорим, это жена от Бога, когда все хорошо, это от Бога, все. Бог говорит, если он уйдет, пусть те останутся. Ладно, это не моя тема, уйдем оттуда, хорошо. Дальше написано здесь. 5 стих. Но если раб скажет, смотрите внимательно, люблю господина моего, жену мою и детей моих, не пойду на волю, то пусть господин его приведет его пред богов, это как судьи, пред судьи, судьи, которые в том городе. Там были судьи. Там судья. И поставить его, и, смотрите, поставить его к двери или к косяку. И проколет ему господин его ухо шилом. И он останется рабом его вечно. Аминь. Брат, что за ужастики ты тут рассказываешь? Тут суд очень простой. У этого раба есть возможность уйти по этим законам, которые я говорю. Я не говорю о возможности уйти, я показываю принцип, тут, который есть. Он говорит, но я люблю господина моего. Я раб. Я могу уйти на свободу, но я люблю. Я люблю моего господина, я не хочу от него уйти. Хотя я могу быть свободным, я не хочу уйти. Тогда господин берет его ухо к двери. То есть, другими словами, почему ухо? Теперь я буду всегда послушен. Моему господину на всю мою жизнь. Теперь я буду слушаться. Это как знак, это как знак того, что я могу быть свободным. Но зачем мне свобода без моего господина? Зачем мне такая свобода без моего хозяина? И он говорит, я люблю моего хозяина. Я люблю мою жену. Или жена обижена там на кого-то в церкви, или там на сестру другую, там все, дорогой, там все смотришь. Опять она думает, Боже мой, я люблю Господа Бога. Я люблю моего мужа. Куда я уйти? Остаюсь в моем доме. Вы понимаете, о чем речь идет? Это не люди, которые ищут при первой же возможности, в кавычках, убежать. Нет. Тогда не было любви на самом деле к твоему господину. Не было той любви, которой ты готов оставить эту свободу, которую тебе, возьми свободу свою. Нет, я такую свободу не хочу. Я не хочу такую свободу. Лучше я останусь рабом, потому что я люблю господина. Поэтому я говорю, что да, наше посвящение Богу, это не просто вопрос того, что
что я люблю Бога. Это прежде всего потому, что мы куплены. Но будучи купленным, понимая это, мы должны теперь развивать любовь к Богу. Именно теперь эта любовь поможет нам удержаться от всяких таких попыток уйти и так далее от Бога. Итак, есть возможность уйти на свободу. Он говорит нет. И он добровольно говорит: вот мое ухо. Ухо – это слушание. Ухо – это послушание. Он говорит: теперь, итак, я люблю тебя, я делал это. А теперь, пожалуйста, приколи, будь знак. Я всю мою жизнь уже не уйду от тебя. И хозяин об этом будет знать. Потому что постоянно есть то, что напоминает об этом. Дорогие братья и сестры, мы должны рассматривать свои отношения со Христом, свое посвящение Богу. Если у нас с вами оно больше строится на то, что и потому что я люблю Бога, через время не всегда ты будешь любить Бога. Есть момент, когда у тебя к Нему столько вопросов. Есть момент, когда ты сидишь, ты вообще говоришь, даже вообще, ты есть или тебя нету вообще? Хорошо, я один такой. У вас такого не бывает. То есть момент, если только на любви, есть момент, который ты просто на него зол. Ну как это так? Тогда посвящение уйдет через время. Но когда ты понимаешь, у меня другого выбора нет. Вернее, есть два. С радостью или с удовольствием. Аминь. Как Петр говорит: к кому мне идти? К кому нам идти? Кому? Ты хозяин, который имеешь все. Ты настоящий хозяин. Точно так же иногда бывает на работе. У меня недавно такая ситуация была, совсем, может быть, неделю, 2-3, месяц назад. На работе поменяли начальство. Я уже привык работать с этим начальником. Когда вы уже долгое время, ты уже знаешь, ты уже привык, и тем более, когда еще отношения очень хорошие. Класс. Но плохо, иногда, что когда отношения очень хорошие, приходит на фамильярность. И ты делаешь свою работу, но ты немножко уже... Вы понимаете, сачкуешь там чуть немножко. Окей. Но я не один в таком своем опыте, слава Богу. Я вижу, есть команда у меня тут хорошо. Единомышленник есть. Другой пришел хозяин, начальник. Он просто начал наводить порядок в том, чтобы не очень по его мнению неправильно. И первую неделю я был в таком напряге. Вы не поверите. Просто напряг серьезный. За что? Как? Почему? Быть мне там, работать, извините, по идее, люблю я начальника, не люблю я его, мне нравится его лицо, не нравится, рубашка нравится, не нравится, это ноль. Я должен делать то, что от меня требуется. Аминь. Теперь другой начальник пришел, он сверх того ничего не требовал. Он просто начал более жестко, потому что со старым начальником, тут проще уже были, какие-то вопросы так, потом, завтра, там, и так далее. А тут он просто начал, знаете, это еще старая школа. Именно порядок наводить. Что здесь? Мне неделю просто, Боже, как это так, все. И через неделю я сижу. Я просто не сижу в местах, не отдаленных.
просто на работе и размышляю. Думаю, Приск, что, по-твоему, этот новый начальник делает неправильно? Я сам себе задаю вопрос. Что он делает неправильно? Я не могу найти. То есть то, что он просил, это было по работе. Как ты думаешь? Он это изменит, потому что тебе оно не нравится? Нет, потому что правильно по работе. Он это должен делать. Хорошо. Как ты думаешь, кто из вас двоих должен что-то поменять? Ну, судя по вопросу, скорее всего, я чувствую, что подозрение, что там я должен что-то менять. Тогда почему ты это не делаешь? Поверьте мне, я только поменял свое отношение. Только отношение поменял. Сразу же, через где-то час. Знаете, я там не сидел, то есть, знаете, что я там в молитве, вас, такого не было, я просто сижу, и мысли, знаете, после мысли работают, ты размышляешь и думаешь. Поэтому, когда он пришел, я чуть не обнял его. Почему? Просто мое отношение поменялось, я понял. Это моя часть. Это моя обязанность. Он ничего сверх норм или сверх такого от меня не требует. Он просто говорит определенные линии поведения или то, что по работе нужно делать. И когда я поменял отношения, мне легко делать то же самое, за что вчера я страдал или я роптал. И это бывает с нами. Поэтому лучше выбери. Ты дитё Божие, подтверждаю. Все хорошо. Но как дитё Божие, посмотри также на отношения с Богом. Если я раб, если Павел говорит, что я раб Христов, и он говорит, что подражайте мне, то мы также должны подражать и в этом откровении также. Последнее место. Лука, 17 глава. Можем открыть. Лука, 17. Мы будем читать с 7 стиха. Мы читали уже один отрывок. Хорошо. С 7 стиха читаю. Кто из вас, имея раба, пашущего, пашущего, или же, пашущего или пасущего, правильно, по возвращении его с поля скажет ему, пойди скорей, садись за стол. Напротив, не скажет ли ему, приготовь мне поужинать и попоявшись, служи мне, пока буду есть и пить. И потом ешь и пей сам. Станет ли он благодарить раба этого за то, что он исполнил приказание? Не думаю. Так и вы, когда исполните все повеленное вам, говорите, мы рабы ничего не стоящие, потому что сделали, что должны были сделать. Аминь. Это слова Иисуса Христа. Повторяю. Первое здесь я еще подчеркиваю. Раб, или же, когда я говорю раб, то есть мы с вами с таким мышлением, мы должны быть готовы трудиться сверх даже того. Смотрите, он уже трудился на поле. Он там пахал, он там возвращается, но это поле, это солнце, это зной солнце, это уставший, все. Приходит, Иисус говорит, как вы думаете, вы скажете ему, пока отдыхать, нет. Или покушать, не. Я хочу есть. То есть, ты это сделал, я хочу еще есть. Поэтому здесь еще дома, сделай мне это, накрой мне стол,
когда я поем, а потом ты поешь. То есть мы с тобой должны быть готовы трудиться сверх того, что мы думаем, мы должны всегда делать. В нашем служении Богу есть, знаете, есть разные моменты. Но будь тем человеком, который готов идти дальше немножко. Всегда. Он уже вставший. То, что на поле работал, это же не для себя. Для этого хозяина он работал. Он приходит, ему говорит, это хорошо, это даже не хорошо, даже там спасибо даже не скажет. Первый пункт. Будь готов трудиться дальше. Согласись. Делать то, что от тебя требует, и сверх этого. Второе. После того, как ты сделал то, что ты должен делать, и сверх того, что ты не должен был делать, но сверх этого ты уже сделал, попросил тебя, ты сделал еще сверх, не ожидай, что тебе скажет спасибо. Речь идет о нашем с тобой должен быть отношении. Речь не идет об отношении хозяина. Это, к нему это другие вопросы. Вот наша с тобой позиция, какая должна быть. Послушай, если ты не ожидаешь от человека спасибо, сделавший ему добро, если он тебе спасибо не скажет, легче, чем когда ты ожидал спасибо, и он тебе об этом не скажет. Аминь. То есть ты сделал что-то. Допустим, благословили там. Что такое? Не думай, теперь он не должен. Он должен мне... Почему теперь он тебе должен? Это вопрос к тебе. Если бы к нему вопрос, он должен сказать спасибо. Но мы говорим сейчас с вами о рабе. То есть мы говорим за эту ситуацию, эту позицию. Потому что здесь Иисус подчеркивал не хозяина, он подчеркивал позицию раба, то есть мышление, которое у нас должно быть. Как правильно понимать? То есть он потрудился, и больше сказал, и даже спасибо не сказали. И ты и я, когда мы делаем что-то для Господа, мы не должны ожидать спасибо. Знаете, это настолько просто, когда мы слушаем, мы говорим, аминь, настолько просто. Я был администратором церкви долгое время. Я знаю, когда большая конференция на стадионе или где-то в самом большом зале в городе, приехали знаменитые проповедники, вы делаете всю конференцию, все. Ты администратор там, все ушли, после там кормить там проповедников, там туда. Ты остаешься, потом ты должен сдать зал. До упора, потому что в другой раз тебе придется переговаривать. Поэтому, если ты плохо оставил, когда ты придешь в следующий раз, тебе скажут, ты знаешь, как оставить зал? Поэтому я убеждаюсь всегда, чтобы зал все было чисто. Потому что я готовлюсь уже к следующему разу. И когда ты все закончил, все хорошо, все, сдал зал. И ты сидишь, все ушли уже давно, потом кто кушает, все. И тебе еще какой-то брат звонит. Ты дома пришел, ты поздно, уже уставший. Привет! Там закончил? Да. А я говорю, а ты что такое? Да, мы тут сидим в ресторане, кушаем просто, как проповедь, нас пригласили, мы вместе кушаем, сидим. Спасибо за пожелание спокойной ночи. Господи, держи меня. Вы понимаете, о чем я говорю? Это серьезная вещь. Ты дома, мы еще в ресторане, вы еще в ресторане, оказывается. А я тут такой уставший сижу и домой, и жена тоже служила, я служил, даже кушать нечего, мы теперь в 12 ночи ищем, чтобы здесь сварить макароны. А есть те, которые даже об этом не думают, сидят в ресторане и кушают. И следующий день на собрании. Эпитет. Просто финиш. Пастор выходит.
Брате и сестры, слава Богу, была сильная конференция. Все очень довольны. Я благодарен Богу за эту конференцию просто. Слово было сильное. Люди спаслись. А я же сижу, я думаю, скажут, ну администратор у нас вообще молодец. Какую работу сделал, вы даже не представляете. Ноль. Вы понимаете? Потом, когда я получил это откровение, я поменял мое отношение. Я не ждал уже спасибо. Не ждал ресторан. Хотя от этого ничего не поменялось особо. Ну ладно. Но мне стало теперь легче. Вы понимаете о чем? Мне стало легче. И когда пастор иногда теперь говорили, иногда у нас было то, ну, администрация, спасибо, администрация, и все команды, которые организовали, все, знаете, насколько это было приятно. Потому что это еле, я не ожидал уже ничего. Поэтому трудясь, что делать для Бога? И тогда даже в обществе, даже кому-то просто помог. Короче, не ожидай спасибо. Если скажут, это только плюсом станет тебе. Если не скажут, ты не ожидал. Аминь. Не ожидай это. Потому что, пойми, Бог-то видит. Бог-то знает. Есть же хозяин, который видит это. У нас хозяин добрый, хороший. Он поощряет. Он благословляет. Он помогает. Он защищает. Поэтому не жди спасибо. Повторяю, я не говорю, что не надо говорить вам спасибо. То есть я говорю речь о том, что мы рабы, мы не должны ждать. Но если ты, просто, конечно, научись говорить вам спасибо. Но мы не должны иметь лучшее мышление, не ждать этого спасибо. Аминь. После того, как мы послужили, третий, после того, как мы послужили, он там накрыл стол, все сделал, тот поел, все. Потом не уходи и не начинай роптать. О, вообще, я тут. Только потрудился, только все. И ему накрыл стол. И спасибо не сказал. И не начинай поливать его грязью. Не нужно это делать. Сохрани свое сердце. После того, как ты все сделал, тебе спасибо не сказали. Ну, послушай. Не обсуждай. Потому что поведение хозяина похоже на эгоизм. Да? Ему все равно, ты уставший был, не уставший, иди готовь мне кушать, и спасибо не сказал, и все. Да. Но это тебя не должен волновать. Не тебе давать ему определение, эгоист или не эгоист и так далее. Бессердечный и так далее, лукавый, не тебе. Было то, что тебе было повелено делать, это сделал. Сделал, принеси дай отчет. Сделано. Скажи спасибо. Классно. Не скажешь спасибо. Ты знаешь, что сделано. И сделано хорошо. Четвертый. Настоящий раб, о котором мы говорим, он понимает, что он раб ничего не стоящий. Он просто сделал то, что он должен был сделать. Другими словами, если я раб ничего не стоящий, я просто сделал. А в чем моя исключительность? Бог найдет другого раба и даст другое задание такое. Я должен быть рад, что именно мне доверяют это делать.
Amen. Это привилегия, которую ты имеешь, что быть использованным, слово использованным в хорошем смысле, употребляемый Богом. Это привилегия. Аминь. Ты угодно владыке. То есть это привилегия, ты должен понимать. То есть не думай, что я какой-то исключительность. Нет. Это просто, наоборот, это привилегия, что именно тебе попросили это делать. Мне попросили это делать. Короче, в следующий раз я посмотрю. Не зилаю. И посмотрю. Как они без меня обойдутся. Честно, у Бога такой юмор. Точно и зилают, и обойдутся. Вы понимаете? Еще лучше зилают на зло. Вы понимаете? То есть, как раз тот раз были таким, так зилают, что прямо просто. И тот раз, раньше спасибо не говорили, тот раз скажут спасибо. Кому, кто сделал? Спасибо, мы рады. О, Боже, спасибо вам большое. Все, что... Поэтому, пожалуйста, не думай, что если я не сделаю, я посмотрю, как Бог выкрутится. Бог выкрутится. А ты выкрутишься ли в своей жизни? Это вопрос. Бог-то выкрутится. Бог найдет. Конечно, я не сторонник такой теории, что святое место пусть не бывает. Я не очень, как сказать, поддерживаю. Но я понимаю, что Бог найдет альтернативу. Бог, дело Божье, ты это не можешь заблокировать. Бог обойдет тебя. То есть, если ты стоишь, что я не буду делать, я посмотрю, как люди, некоторые иногда, я буду, знаете, какую-то вещь делает. Он потому что именно, как бы, по большей части, он это в церковь делает. И, знаете, он начинает, как бы, на это, играться, как правильно, манипулировать, это, знаешь, он как бы, как бы, ты сможешь прийти, я не знаю, как, поверь. Это уже путь, ты отходишь и отходишь. Бог, дело Божье, не остановится, потому что кто-то хочет манипулировать. Дело Божье не остановится, но ты остановишься. Божье дело не остановится от того, что кто-то когда хочет манипулировать таким путем. Поэтому ты и я, мы должны быть очень внимательными. Повторяю, мы дети Божьи. Аминь. Рожденные свыше, искупленные. Будь рад, что ты в деле Божьем. Будь рад, что ты что-то делаешь. Но пойми одно. Твое посвящение. Это не потому, что я чувствую мурашки, я чувствую любовь. Я сегодня молился, два ангела пришли. И так, не это. Хоть 0 ангелов. И ни мурашек. Вообще штиль. Ничего. Ты посвящен, ты куплен. Ты не свой. Аминь. И я тоже не свой. Мы рабы ничего не стоящие. Аминь. Пусть Бог благословит каждого из нас. Слава Богу.